Всем привет, дорогие подписчики! Снимаю видео для моего подписчика Евгения Т. Район магазина Полет и Можайского 17/8. Район старого спортзала. Я его покажу, но старого спортзала уже давно нет. Потому что я сам спортовской, я этот район знал в детстве, по крайней мере в подростковом возрасте и в неподростковом возрасте. Короче, больше половины жизни прожито в порту. Вот здесь аптека была. Я репортаж давно делал про аэропорт. Можете зайти посмотреть по листах. Про аптеку я рассказывал. Мы там покупали в детстве семечки, жгуты для рогатых. А то и время было. Старая дорога советского периода, вон она. Тротуар, вернее. Сейчас аэропорт изменился совсем. Здесь остановка Новопортовская. Вот я на ней вышел. Без машины снимаю. Вот район аэропорта дальше. Там вон. И остановка Гагарина. Вот магазин Полет. Был снег, подтаял. Вот такой. Магазин Полет. В советское время богатый магазин был. Хороший магазин был. Сейчас его продают, говорят, не знаю. Пока вывеска висит. Он, по-моему, не работает уже. Это света, ничего нет. Магазинчик какой-то сделали здесь. Вон старые дома. Улица Гагарина, Быковского, Можайского. Здесь деревяшки были. Все снесли. Я в скором времени, ну не скоро, в недалеком будущем хочу сделать видео. Виктор, подписчик есть у меня такой, живет в порту, и он снимал фотографии как раз этого периода, когда аэропорт, ну вот эти старые постройки, вот с той стороны сносились дома, и по порту он ходил, снимал. Очень ценные кадры у него есть, фотографии. Я вот хочу из них сделать фильм, память о нашем порту. Здесь я тоже ходил по лету, не помню в каком году, в том году, по-моему. Смотрите плейлисты, там много видео у меня есть. Это Можайского 17. Ну, конечный адрес у нас вон там в конце улицы аптека есть, номер 2. Аптека. Номер 2 там поликлиника была в свое время. И вот за ним дом стоит. Вот здесь много одноклассников жило.
параллельных классов ребят в этих домах. Сейчас я направляюсь в сторону старого спортзала. Памяти у меня хватит, не хватит. Памяти мало. Что-то вот сотовую мы пока не сделали еще. В ноябре только придет. А этот сотовый, память плохая у него. Здесь одноклассницы мои жили. Здесь дорогу заасфальтировали. Кстати, после последнего моего сюжета, здесь перестройка идет конкретная. Это радует. Это очень радует. Видать, там будет хорошая площадка. Здесь почти в каждом доме кто-то жил из нашей любимой школы. Вот. Школа номер 24. Старая советская постройка. Давайте я вам покажу, какая площадка здесь будет. Хорошая. Новая 24-я школа вон стоит. Сейчас я тут барьерчик перепрыгну. Да, здесь посуда мы бегали вот по этой теплотрассе. Этой лестницы не было, и этих труб не было. Вот с наших времен теплотрасса осталась. Вон стенки вот такие бетонные. Они были закрыты крышкой. Ух ты! Ой! Так. Это наша 24-очка. Так, а здесь что, тупик, что ли? Как я пройду? Летнюю съемку видео, если не забуду, я ссылку оставлю в описании видео. Посмотрите, какие изменения есть. О, наша 24-я. Забор-то открыли. Здорово. Вот это наша любимая школа. С 1 по 8 класс мы здесь учились. Вот это второй этаж, это спортзал. Сейчас она, по-моему, какая-то 30 какая-то школа. Да, номер 38. 38 с углубленным изучением отдельных предметов. Можайского 23. А вот это верхние окна, это наш класс был. Здесь Гагарина стоял. Клуб. Сейчас вот новый такой серый. Дальше вот 9-й магазин. Сейчас он пристрой там сделали старый. Вот такое. Это памятник перегонщикам. Алсип трасса была во время войны. Перегоняли самолеты американские. Давайте пройдемте на территорию новой школы 24. А вот наша старая школа. Ох, тот период, сколько было субботников у нас. Дети все работали. У нас участок был, здесь болото было. Мы бегали по весне там по льду, волну создавали. И вот с той дороги вот этот тротуар и весь
наш был. Мы его чистили, убирали. Приучались к труду. О, а вот это был туалет. 24-я школа, вот она. Синим окошечком новеньким. Да, интересно, воспоминания. Это новая школа. Ну вот здесь был старый спортзал. Вернее, он был вон там дальше. Здесь было одноэтажное здание, деревянное. Вот прямо за 24-й школой, за старой. Одноэтажное здание, вот кто помнит. Вот это была первая школа, 24-я. Как мне рассказывали. И она стояла где-то вот на этом месте. Одноэтажная. Там кружок был. Потом, в наше время, там мои тети учились. Потом был кружок в наше время. Я там рисование вот начал учиться. Вот 24-я школа сзади. Так, ну пойдемте дальше. Здесь клуб Гагарина был. Старый, хороший клуб. Библиотека. Вот мое мнение, зря его снесли. Он же хорошо стоял, крепко стоял. Такие здания надо было сохранять. Но это, конечно, можете сказать, что идет новая эпоха, то все, но все-таки надо сохранять это. Старые такие здания. Оно красивое было очень. Но это детсад. Что я название даже не помню. Тоже потом построили. Детсад, незабудка, что ли? Не помню точно. Напишите, кто знает. Из памяти все выходит. А это вот новая школа. 24. Большая школа. И вот в этом районе был спортзал Якутского управления гражданской авиации, деревянный. Кто помнит. Вот здесь клуб Гагарина стоял, старый. Вот чуть вот сюда, вот так. Ну, на этом месте, можно сказать. И вот здесь было. А за ним была площадка хоккейная. Коробочка, помните? Заливали каток во всех в порту. Этим делом очень хорошо занимались в наше советское время. Катки делали, лед заливали. Потом один каток был вон там на Белом озере. Его чистили постоянно. Проводы зимы. Ну, проводы зимы и сейчас делают тоже. Вот такой обзор по этому району для моего подписчика. Это Кошкин дом впереди стоит. Сейчас пойдем на его адрес, который он мне попросил снять. Это Кошкин дом. Общежитие было давно, сейчас не знаю. И почта. Почта здесь была давно. Тоже. Именно с этого входа. Вот раритет стоит. Москвич. Собака за рулем едет. Да, в каждом доме кто-то жил. Из одноклассников, одноклассниц, знакомых.
Здесь мой друг детства жил. В первом подъезде. Валера. Валера, вдруг что, видишь видео? Подпишись. Прохожу под домом. А вон вдалеке школа номер 30 видно. Вон она. Так, Евгений, приближаемся к твоему дому. Это аптека. Это уже общежитие и поликлиника номер 2. Филиал там был. И сейчас, по-моему, он есть тоже. Давайте пройдем к дому, который попросил снять Евгений. Так, тут лед. Надо осторожно. Скользко. Вот, Евгений, твой дом. Давайте пройдемте. Вот розовая. Это магазин «Солнышко». Назывался, по-моему, насколько я помню. Вот общежитие с другой стороны. Может, кто-то здесь жил. Через дорогу район Тайвань. Но я по нему потом сниму. Я там часть снимал Тайваня с одной стороны. Сейчас у меня память заканчивается на телефоне. Ничего, будем записывать. Вот она стоит. Давайте пройдемте. В этом доме моя одноклассница жила. Сейчас мы посмотрим вывеску, чтобы удостовериться и вам показать адрес. Все правильно пришли. 17/8. Ну вот он дом. Евгений, напиши, что изменилось с тех пор, как ты здесь жил. Очень интересно будет узнать.
гаражи. Ход вот отсюда. Войдем весь дом. Ах, как хочется ворваться в городок, на нашу улицу в 3 дома, где все просто и знакомо на денек, где без спроса входят в гости, где нет зависти и злости. Милый дом, где рождение справляют и навеки провожаю всем двором. Кузьмина 14. Время кружит снеги, и разъехались соседи кто куда. И когда дома сносили, мы с тобой, мой друг, шутили. Не беда, раз в году письмо скупое, Вот такой поздравление с Рождеством репортаж для и Евгения. долгих лет. Всем привет, Якутска. Ровно Всем привет, 8 Якутия. тихих строчек и другой какой-то почерк. Все, привет. Ах, как хочется вернуться, ах, как хочется ворваться в городок, на нашу улицу в 3 дома, где все просто и знакомо на денек, где без спроса входят в гости, где нет зависти и злости. Милый дом, где рождение справляют и навеки провожают всем двором. Лишь во сне приходят лица, не узнать и половины ярок свет. Год прошел, почтовый ящик, открываю 2 газеты, писем нет. Ах, как хочется вернуться, ах, как хочется ворваться в городок, на нашу улицу в 3 дома, где все просто и знакомо на денек, где без спроса входят в гости, где нет зависти и злости. Милый дом, где рождение справляют и навеки провожают, и навеки провожают всем двором.